Истинный и ложный лидер. Я благодарю Бога за те, которые давали, что они могут быть лидерами, имеют бремя быть лидерами. Я просто благодарю Бога за это. Вы знаете почему? Потому что я приветствую инициатив. О, слава тебе, Иисус. У нас будет хороший урок сегодня. Откройте, пожалуйста, 3 послание Иоанна. Мы говорим сегодня о истинном и ложном лидере. То есть разница какая есть между ними. Что такое быть истинным лидером? Как вы думаете, каким лидером Бог призвал нас быть? Истинными лидерами. Как узнать истинного лидера? Как быть таким лидером, который Господь хочет, чтобы мы были? Лидер по сердцу Отца. Аллилуйя. Лидер, который смогут исполнить то, что Господь хочет, чтобы они исполнили. Лидеры, которые смогут кормить Божьего народа. Лидеры, за которым люди будут ходить. И лидеры, которые себя не строят царство. Лидеры, которые себя не строят репутацию. Но лидеры, которые строят царство Божие. Которые строят церковь Иисуса Христа. Таких лидеров ищет Бог. Поэтому мы образовали такую лидерскую школу, чтобы вы могли быть такими лидерами, которые Бог называет истинными лидерами. Не такими лидерами, которые Бог называет ложными лидерами. Но в миру они имеют место, потому что они живут в царстве тьмы. Но мы с вами перешли с того царства. Мы покинули царство тьмы. Мы перешли в царство света. Поэтому мы должны быть образцом. Мы должны быть таким человеком, который есть царь этого царства. Царь царства Божие есть Иисус Христос. Он есть истинный лидер. Он есть истинный царь. Поэтому если мы хотим быть истинными лидерами, то у нас есть только один образец. У нас есть только один стандарт. Это есть Иисус Господь. Это значит, тем больше вы, как лидер, приближаетесь к образу Иисуса Христа, тем ближе вы становитесь как Иисус, уподобляетесь Иисуса, тем ближе вы к этому званию истинного лидера. Наш прототип как лидер есть Иисус Христос. И мы хотим иметь успех, мы хотим отличаться, мы хотим получить одобрение от Бога. Мы хотим быть известным Богу Отцу и Богу Духу Святому, что мы от всего сердца хотим служить Ему и Его народу. Это так, когда мы сообразуем в своей жизни Иисуса Христа. Но наоборот, ложный лидер – это лидер, который использует Царство Божие или название Царства, чтобы себя строить имя или чтобы себя повесить, чтобы себя поднимать. Не Бога поднимать, а себя лично поднимать. Но мы благодарны Господу, что даже если это у нас было, когда мы пришли к Богу или в церковь, что Бог это собирает у нас. Он оставляет только самое трудное. Он оставляет у нас только самое лучшее, чтобы мы могли быть такой, как Господь наш Иисус. 3 послание Иоанна, 9 стиха по 11. Я писал церкви, но любящие первенствовать у них Диотреф не принимает нас. Поэтому, если я приду, то напомню о делах, которые он делает, понося нас злыми словами, и не довольствуя тем, и сам не принимает братьев, и запрещает желающим, и изгоняет из церкви. Возлюбленные, не подражай злу, но добру. Кто делает добро, тот от Бога, а делающий зло не видел Бога. Здесь мы видим какой-то пример. Но это, как вы думаете, по-моему, не самого лучшего примера. Мы видим здесь пример человека, который можно говорить, что это образец ложного лидера. Я хочу, чтобы вы поняли что-то в этом письме. Апостол Иоанн пишет церкви. Эта ситуация происходит где? Церкви. Этот человек, этот брат, Диотреф, пастор или старейшин церкви. И что он делает? Он, во-первых, любит первенствовать. Это значит, он рвется вперед. Это главное качество ложного лидера. Если человек хочет себя что-то строить, он может даже быть пастором. Он может даже себя назвать лидером. Но на самом деле, он живет по образу, вы знаете кого? По образу Люцифера. Это Люцифер имеет такой характер. Это Люцифер был вторым после Бога на небе. То есть, из рангов ангелов, Люцифер был даже ближе к Богу. И все равно, Люцифер говорит, что я хочу достигать до трона Божия. Я хочу, я. И когда человек начинает проявлять такой характер, такое свойство в его жизни, это не хорошая жизнь, это нехорошо. И если человек уже лидер, и у него это есть,
Это большая проблема. Или если человек еще не лидер, но он стремится и очень быть первенствовать, то это большая проблема. Заметьте себя это. Это первое качество кого? Ложного лидера. Это всегда скрытое качество. Оно внутри, оно не видно. Но такие люди подходят так хитро. Они так, как змеи. Они ходят так, подходят. И я вам должен сказать, каждый лидер имеет такое испытание. Теперь, то, что я сказал сейчас первенствовать, речь не идет о тех людей, которые стали сегодня. Которые, я бы сказал, что Бог положил на сердце. Это я спросил. Почему я это говорил? Потому что Бог мне это говорил. Просит вас, чтобы вы стали. Поэтому это нормально, это как раз Божье дело. Но это другое. Вы знаете, тут это другое. Тут очень плохо. Когда человек сам себя подталкивает вверх. И когда вы видите такую вещь, просто остерегайтесь. У меня есть предупреждение для всех вас. Это всегда так. И это с вами тоже будет. Если Бог употребляет или использует какого-то лидера, то под вас какое-то время будет. Хотите ли вы это? Или не хотите? У вас будет время от времени. Такие люди будут попадать на ваш... Потому что люди приходят из мира. И они видят, что тут хорошо. И они хотят себя достигать. Это не потому, что вы плохой лидер. Но это говорит о том, что вы должны иметь разрешение духа. Вы должны прислушиваться Духу Святому. Не спешить продвигать людей вперед. Особенно те, которые хотят сами. Особенно те люди, которые рвутся туда. Особенно те люди, которые рекомендуют себя. Понимаете меня? У вас будет такое. Обязательно. Потому что даже у Павла было такое. Вы помните Деяния апостолов? Симон. Который видел, как возлагали руки на людей, люди получили крещение Духом Святым. Он прибежал и говорит, дайте мне эту силу, чтобы я тоже начал давать людям Духа Святого. То есть у вас будет такое. Потому что дьявол, он всегда подходит разными силами. И это есть один из его корней. Это один из его подходов. Для того, чтобы человек мог иметь успех на Божьем деле, тебе надо прежде всего видение от Бога. Бог должен тебе дать бремя и дать тебе задание. Если тебе Бог дает бремя, и это призвание, это есть видение, которое Бог тебе дает. Помимо видения, у тебя должно быть хорошее, на втором месте находится, соработников. Ты должен найти помощников, верных, хороших помощников, соработников. Это второе, что тебе надо, чтобы иметь успех. И даже когда у тебя уже есть хороших помощников, у тебя должна быть третья, хорошая стратегия. И не ты один должен разработать стратегии. Апостолы всегда говорили, мы с Духом Святым. Амин. Мы с Духом Святым считали так. Мы и Дух Святой считаем так. То есть, не один Иаков, который был пастором этой церкви. То есть, ты со своими соработниками должны быть такие люди, которые могут разработать правильные стратегии. Я вижу, что сейчас некоторые из вас, как будто вы впервые это слушаете. Если вы слышали все проповеди на этой лидерской, я уже это говорил. На первом уроке. Поэтому вам надо слушать не просто ушами. Вам надо слушать сердцем, чтобы начинать применять это все. Бог вам даст таких соработников. И дьявол это знает. Что если у вас не будет правильных соработников, вы никогда не будете успешными. Поэтому он подсилит вам кого? Ложных лидеров. Ложных соработников. Он подсилит вам ложных соработников, чтобы вы имели успех. Это уже плохой фундамент. И вы можете тоже ошибаться. Вы сами можете ошибаться. Поэтому из этих трех, я вам скажу, только один не меняемый. Только видение не меняется. Но если что-то не работает, если вы имеете служение и что-то не работает, это не видение виновато. Вина может быть только либо с работниками, может быть они неверные, может быть они неправильные, может быть они не имеют то же самое видение с тобой, или может быть стратегии неверные. Поэтому не бойся менять методы, не бойся менять стратегии, не бойся менять стратегии и методы, и тактики. Не бойся также менять соработников. Не бойся менять их. Но видение не трогай, потому что ты не можешь даже менять видение. Это идет от Бога. Амин. Когда дьявол это знает, и чтобы разрушить это видение, чтобы разрушить тебя, сбить тебя с ног, он тебя судит ложных лидеров. И как ты будешь знать, они всегда любят первенствовать. Они подтакивают себя и будут осторожны. Петр был один из них.
Он не только подтакивает себя и первенствовать, потому что ему даже удалось стать лидером этой церкви. В этой церкви апостол над ними был Иоанн. Иоанн был апостол над ними. И даже тогда там, где апостол Иоанн находится, неудивительно, что этому человеку удалось проникнуть вверх. Может быть, ты уже знаешь, или ты уже попал в такую ситуацию. Не бойся вовсе. Не осуждай себя. Не колой себя. Не убивай себя мечом. Что, как я мог такое допустить, как я мог. Все ошибаются. Амин. И у апостола Павла даже было такое. Его приближенные, они хотели его убить и уничтожать. Ты можешь ошибаться. Это не трагедия, это не самая большая трагедия. Но когда ты ошибаешься, ты должен уметь становиться. Говорит, Господь, я ошибаюсь исправить. И Бог тебе помогает исправляться. Или, может быть, ты не ошибся, но, может быть, этот человек стал бунтарем потом. Может быть, он не был таким всегда. Может быть, он не всегда был таким плохим. Но он может меняться. Когда люди не питают себя духовно, когда люди не подкрепляют себя, они меняются. Если это так, ты думаешь, что теперь мне делать? Просто иди прямо. Я люблю тебя, брат, ты мой друг, ты мой это самое, но я изменяю. Чтобы выполнить это служение или это видение, нам надо больше, более сильных людей. Почему мне сейчас надо вам рассказать это все подробно? Потому что, вы видите, я теперь уже не могу, уже не выбираю лидеров церкви. Я теперь уже не ставлю лидеров домашних групп служения и так далее. Но я должен быть лидером церкви. Я должен вам поставить мое мировоззрение. Я должен вам передать, как я работаю. То, что Бог мне дал. Мое откровение по поводу этого дела. Потому что в будущем, в эти домашние группы, я вообще даже некоторые из лидеров домашних групп, я даже не знал их. Я даже не знаю их. Потому что я знаю других людей. Я знаю координаторов. И через них я уже их доверяю. Поэтому я имею право высказать сестре Ане, сестре Ларисе, брат Мише, таким образом. Потому что они координаторы. Через них они должны быть ответственны. Они должны выбрать таких лидеров, которые будут искренними лидерами. Будем читать дальше. 9 стих. Диотреф не принимает нас. Второе качество ложного лидера, он не принимает братьев. Он не любит братьев. Не то, что он не любит так. Расскажу, как это происходит. Ему неудобно, когда люди приезжают к нему домой. Он скрывается, он спрятается. Потому что что-то не так, что-то не тут. Знаете, Библия нам говорит, от Иоанна 3 глава 17 стиха, вот 20 стих. Человек, который живет во свете, он не скрывает его дела. Его дела делаются во свете. Но человек, который имеет дела злые, темные дела, он наоборот боится выйти на свет. Он наоборот прячется. Он не хочет выйти на люди, он не хочет, чтобы люди знали, что он делает, он не ответит, он боится людей, он хочет, чтобы только по приглашению люди заходили к нему и так далее. Но если ваше сердце чисто перед Богом, ваша совесть чиста, все в порядке, вы даже хотите выйти без проблем, вы свободны. И если вы видите людей, которые боятся, когда ты приходишь, они сонут под кровати, вы пришли на домашнюю группу, сейчас. А где вы находитесь? Добро пожаловать. Добро пожаловать. Прятаться. То что-то не то. Если он искренний лидер, знаете, если у него в это время ничего не в порядке, да? Он говорит, извиняюсь, я каюсь, но я здесь не бойся, нету страха. Знаете, почему люди боятся, что они подумают обо мне, что я такой несобранный, что я такой, это самое. Это потому что вы боитесь, такой человек боится и переживает больше за его репутацию. За то, как люди подумают о нем. Чем насколько он есть перед Богом. В самом деле. Богу все равно ты открыть по-любому. Даже если ты не такой, и они заставили тебя такой, Бог имеет способ, как их менять. Как доказать им обратно. Только ложный лидер всегда выдает себя за одним, а потом боится, чтобы не раскрывали, как он есть на самом деле. Поэтому, если у вас это есть, поговорите с Богом, чтобы он менял вас. Просто попросите у Иисуса, Господь, я буду такой, как я должен быть. Потому что Диотреф был таким. Иисус Христос не был таким. Поэтому он прятался от братьев. Он не хотел принимать братьев. У меня дом не такой, у меня квартира не такая, я еще не получила квартиру, не выбираю. Если ты брат от сердца, ты примешь кого-то, кого угодно, других братьев. Аминь. Поэтому, если я приду, то напомню о делах, которые он делает, понося нас злыми словами и недовольствуя тем,
и сам не принимает братьев, и запрещает желающим, и изгоняет из церкви. Вы знаете, какой он был злым таким братом? Это он был как пастор этой церкви, он был как один из старших этой церкви, как один из пасторей той церкви. Может быть, даже он был старшим пастором, но был еще другой старец там под именем Гай. Но это тоже имел не маленькое положение. И Библия говорит, что он открыто даже говорит против, обвинял апостолов. И это третье качество ложного лидера. Они критикуют всех подряд. Критикуют и обвиняют людей. Они любят. То есть, они всегда находят недостатки в других людей. И я тебе скажу, у тебя тоже будут такие люди в твоей домашней группе. Если ты поднимешь таких людей и поставишь их лидерами, ты развалишь все. Будь осторожны от таких людей, которые постоянно критикуют других людей. Берегись от них. Даже если ты увидишь какие-то недостатки в братьях, Бог не говорит нам критиковать их, Бог говорит нам молиться за них. Но ты как лидер имеешь иногда ответственность за них, поэтому вместо чтобы критиковать их, подойди к ним и исправляй их. Если они не принимают исправление, ты можешь подойти к пастору или кому-то из пасторов, ты не критикуй в этом случае, ты делаешь свою работу как лидер. Но тут это человек, который был лидером и говорит плохо о старших. Он говорит плохо, он поносил именно апостолов. Он всего лишь пастор, и он говорит плохие вещи о старших людей. Именно о чем я говорю. Люди, которые имеют неправильное отношение, всегда находят недостатки, ропщат, и всегда говорят критично в отношении старших. Это неправильное отношение. Даже если старший не прав в чем-то, это не твое дело критиковать. Ты не Бог. Ты должен молиться. Но не просто критиковать, я имею в виду тут. Ложный лидер всегда занимается этим. Он постоянно находит недостатки в других. Он этим живет. Он просто этим занимается постоянно. Не то, что критикует иногда, вообще постоянно. Это не качество хорошего лидера. Это качество ложного лидера. Именно когда критикует лидера или руководство. И он говорит, что он сам нас не принимает. Он сам нас не принимает и запрещает других нас принимать. Следующее, такие люди берутся, они любят вступать в спор, конфликты. Особенно, если вы правильно делаете, и когда они неправильно делают. Они начинают вас ругать или ненавидеть, они начинают вас игнорировать. То есть давить на вас, так, чтобы вы могли построиться под ними. Плохой лидер делает такое. Но ты не плохой лидер, ты не делаешь это. Если делаешь, то сегодня ты прекратишь этого делать. Мне родственники дают рев. Но от него очень далеки. Правда? Аминь, скажите. Давайте теперь посмотрим качество хорошего лидера, истинного лидера. 1 Петра 5, 1 по 5 стихи. Пасторы ваших умоляю я, сопастырь и свидетель страданий Христовых, и соучастник в славе, которая должна открыться. Пасите Божье стадо, как у вас, надзирая за ним непринужденно, но охотно и богоугодно, не для гнусной корости, но из усердия, и не господствуя над наследием Божьим, но подавая пример стаду. И когда явится пастырь-начальник, вы получите неувядающий венец славы. Также и младшие повинуйтесь пастырям. Все же, подчиняясь друг другу, облекитесь смиренно мудрием, потому что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Аминь. Быстренько пишите. Хороший лидер кормит овец. Хороший лидер пасет Божье стадо. Хороший лидер дает пищу, пасет. И не только дает пищу, он подбрадивает, он исправляет их, он дисциплинирует, он пасет это стадо. So, в начале церкви у меня было самое дело. И у меня было список всех, кто покаялся в нашей церкви. Я писал их. Сам, когда я молюсь, каждый день я молюсь за них, и я звоню раз в неделю, чтобы знать, как у них дела. Если кого-то нет, я хочу знать, почему не ходят, что у них там. И истинный лидер, вы истинный лидер, вы должны это делать. Если кто-то пропадает, если кому-то какая-то анкета попала в вашу руку, вы обязательно видите, что да, это я сделал все то, что я могу делать. С моей стороны, я сделал все, чтобы этот человек остался у Бога или в Боге. Если он уже уйдет, то это уже не будет по моей вине, это уже будет по его совести, по его вине. Истинный лидер пасет овец. И не только пасет, и надзирает. Не позволяет, чтобы это пропало. Позволяет кто-нибудь из вас, вы видели когда-нибудь стадо? Естественно, когда пастух и стадо животных.
как они поступают. Если это его стадо, если там есть 100 коров, или в деревне, допустим, или 10 коров, и он дает им кушать и так далее, он пасет, он дает кушать, он не забывает. Я знаю людей, которые специально ездят, когда они должны ехать в Москву или куда-то, они приезжают обратно, потому что они говорят, у меня корова там. Или соседи, пожалуйста, соседи, присмотри за мои коровы, надо их кормить, надо туда. То же самое в духовном мире. Это потому что он хороший хозяин. Если вы тоже хороший хозяин, вы будете всячески защищать ваши стада. Переживать за них, молиться за них. Каждое утро я молюсь за наших людей, за защиту, кровь Иисуса. Все. Вы должны тоже должны это делать. Звонить им, спрашивать, узнавать. Я думаю, что все действительно знают, что такое быть хозяином корова дома, в деревне. Таким образом, как хозяин или хозяйка заботится о его корове, таким образом вы тоже должны заботиться о стаде Божьем. Стадо Божье еще более серьезно, дорогие мои. А то у нас прошлым летом, даже стыдно, что было. Были лидеры домашней группы, которые побросали свои домашние группы, свои стада и поехали отдохнуть на юг. Я говорю, что слава Богу, что я не Бог. Если бы я был Богом, я бы позволил, чтобы солнце их туда, чтобы они приехали в Киев. Я бы собрал их к себе. Серьезно? Досрочно. Потому что они это заслуживают. Такие люди. Надо быть таким наглым полностью, чтобы такое делать. Полностью без ответственности. Потому что если у вас есть корова в деревне, вы никогда это не сделаете с вашим коровой. Никогда это не сделаете. А потом ты спрашиваешь у них, почему ты можешь такое делать? Нет, у нас было 15 человек летом, а мы зимой, они тоже выезжали, осталось 2-3 человека, 5 по-разному. Поэтому я тоже уехал. А кому-то ты поручил? Да, я поручил кому-то, но он тоже уехал. Почему он не уедет? Потому что ты положил такой пример. Действительно, вы бы так не поступали своими материальными собственностями или имуществами. Но с Божьим имуществом, мы приедем, продолжим. Бог судит таких людей. Поэтому, если вы координаторы, будьте очень осторожны и осмотрительны, кто у вас лидер. Будьте очень осторожны, кого вы ставите лидером в вашем районе. Чтобы он не был человеком, который подведет вас. Особенно в критическое время. Может быть, атаки на него нашлись, и он уезжает. Он убегает от мафии. Уехал. Этого еще у нас не было. Я просто говорю. Чтобы вы знали, за кого вы доверяете Божье стадо. Аминь. Третье качество. Хороший пастор или истинный лидер охотно и добровольно пасет, заботится об овцах. Охотно и добровольно, то есть добровольно, радостно заботится об Божьем стаде. То есть усердно это делает. Он это не делает как будто, у меня 20 детей, еще, у меня жена, еще есть у меня работа 20 часов. Тем более, что у меня нет времени, не дойдет до этого. Вы понимаете, я сплю только 3 часа ночью. И поэтому, вы понимаете, я никогда не звонит вам, никогда мне... Это уже не радостно, он несет служение. Это уже не охотно. Вы знаете, что такое охотно? Как будто вы что-то ищете. Правда? Когда вы охотно что-то делаете, не только с усердием, но вы всей силой. Вот таким образом мы должны служить Богу. Если охотно, вы будете молиться лишними часами. Если охотно, вы будете охотно также искать ваши овец. Если это охотно, вы служите Господу, вам не будет тяжело звонить или посещать людей. Поэтому хороший и истинный лидер охотно это делает. Слава Богу. Истинный лидер не служит Господу корыстно. Он не делает что-то за личные выгоды. Бескорыстно делает, служит Господу. Он не ищет, что, пастор мне не говорит спасибо. Как будто это для меня ты это делаешь. Ты для Бога делаешь. Бог тебе скажет лучшее спасибо, чем любой пастор может тебе сказать. А мне кто говорит спасибо. Я понимаю, что иногда нужно подбрадывать, обязательно нужно это делать. Но не застыкивай на это. Не стать инвалидом из-за этого. Как будто ради человека ты служишь. Бескорыстно давайте будем служить Господу. Аминь. Хороший лидер делает это бескорыстно. Я вам скажу что-то интересное. На самом деле, человек, который служит, хороший лидер, никогда не может быть корыстным. Он не может говорить, что заплатите мне, или говорить, что дайте мне что. Он хочет давать. Почему? Потому что, когда ты служишь Богу, моя лучшая зарплата здесь на земле, я понимаю, что Бог, конечно, мне даст награда там на небе. Но моя лучшая зарплата здесь на земле, это я вижу людей освобожденных. Когда я вижу плод своего труда, это моя лучшая зарплата. Я вижу плод своего труда. Что еще мне надо?
Я вижу, что я молился за этого человека, и он сейчас спасенный. Я вижу, что я привел этого человека в церковь, и он еще служит до сих пор. О, что еще мне надо? Или я молился за этого человека, он здоров сейчас. Слава Богу. Это лучшая моя зарплата, дорогие мои. Когда я это вижу, я уже не думаю ни о деньгах, ни о что-то. Я вижу, что слава достаточно радости для меня. Я полный, когда я это вижу. И благодаря этого я больше молюсь, я больше пощусь, я больше считаю, чтобы представить себя больше Богу. Чтобы Он мог побольше через меня помочь таким людям. Я готов и жертвовать все. Я готов идти на все, чтобы видеть одного наркомана свободно, чтобы видеть одного алкоголика освобожденного, чтобы видеть одного грешника покаявшегося. Это лучшая зарплата. Я уже не думаю о корости. И у вас все есть возможности то же самое делать. Там у себя на месте. Когда это есть, когда у тебя уже есть эта радость. Радость плода рук твоих. Тогда все остальные вопросы уже мне не касаются. Лично мне это уже не касается. Поэтому, в принципе, мне все равно. И я однажды это говорил. Когда я не получил зарплату в церкви, и когда я получил зарплату, то же самое я живу. Все равно. Все равно я то же самое живу. Деньги не определяют мою жизнь. Потому что я уже не живу для этого. Истинный лидер не ищет своего. Бескорыстно. Да, я говорю, что Слово Божье обещает же. Трудиться, то должен питаться от этого. Да. Но то же самое Слово Божье говорит, что я могу это иметь, но я это не имею. Все мне полезно, но не всегда назидательно. Я могу принять, хорошо, но я тоже могу не принять, но это не то, что влияет на меня. Я принимаю, хорошо, но это не значит, когда этого нет, я уже не буду служить Богу. И следующее, там написано 3 стих, «И не господствуя над наследием Божьим, но подавая пример стаду». Истинный лидер, это правда, не господствует над стадом Божьим. Не контролирует, не господствует. Он не говорит, что я. Иди сюда. Дает приказ, что я главный тут и так далее. Но он подает пример. Это есть разные вещи. Когда кто-то господствует, он командует и направляет людей и так далее. Но когда человек истинный лидер, он подает пример, это значит, он сам. Подавать пример, значит, ты сам это делаешь. Чтобы люди видели как пример. Ты сначала это делаешь. А потом, справедливо уже требуешь, чтобы другие последовали, чтобы люди другие уже это делали. Я не говорю, что ты сам должен все делать. Ты должен сначала это делать, это значит подавать пример, а потом ты имеешь право требовать, чтобы другие это делали. Допустим, я сказал аппаратчикам, чтобы они нашли толи, чтобы поставить коленки. Они сказали, мы заказали. А он нам не делает, он нам не помогает. Я говорю, полагайтесь на человека. Очень важно научиться подавать пример. Очень просто. Даже если ты самый большой человек, но если ты сам уже научился все делать, самые разные работы делать, ты начал с самого низкого. Если ты научился все делать, даже когда кто-то тебя предаст, подведет, когда кто-то подведет тебя, и не делает это, тебя не страшно самому идти делать. Тебя уже не страшно, хорошо, не делай. Слава Богу, Бог благословен. Но из-за этого дело Божье не стоит, потому что ты уже прошел через это. А нам не делают дос, первую неделю, нам не делают, вторую неделю, нам не делают, брат, это. Я говорю, если вы не сделаете, я сам сделаю. Очень просто. Не надо тут голову себе мучить. У нас в офисе есть такие тумбочки, которые можно просто поставить 4 или 6 и поставить микрофоны над ними. Это так и делают в другие места. Я жду заказы. А потом я жду машину. Я заплачу, ну возьми. То если ты лидер, были время, мы пришли на собрание, люди, которые включают нас аппаратуры, они вообще не пришли на служение. Не пришли, серьезно. Просто не пришли, опоздали. Служить уже 7 часов никого нет, чтобы подключать аппаратуру. Я иду на сцену, без микрофона, давайте станем, это день. Это служение, прославление, слава Богу, аллилуйя. После прославления пошло проповедь, аллилуйя. Нету людей, иногда мы были в Раске, и мы ставили людей, лидер группа порядка. Пошел, сорвался, он выпил, не пришел. Самому стану, проповедь, аллилуйя, дом рады вас видеть. Не пришлось это делать. Сейчас непривычно, да? Но тогда это было нормально для членов нашей церкви. Это было нормально тогда, чтобы я стоял там, до проповеди я стоял сам и приветствовал людей в церковь. Добрый пожаловать. Аллилуйя, о, мы рады вас видеть. Я приходил час. Когда кто-то приходит, я приветствовал их. Если я не успел, если я разговаривал с кем-то, и люди, которые уже сели, я сам подходил к людям
если я не успел их приветствовать, как вас зовут, как ваши дела, как на этой неделе вы жили, как искушения были, какие-то нападки. Я исполнял все эти роли. Поэтому даже если сейчас мне пришло это дело, без проблем. Просто я там без проблем. Это перед Богом, Он видит мое сердце. Но ты должен быть такой же лидер, подавая пример стад. Лучше подавать пример, чем командовать. Лучше служить. И я тебе скажу, хочу вам всем сказать, лидер, искренний лидер на самом деле, какой бы он ни был великим, или каким бы он ни станет великим, и каким бы он ни стал великим потом, через 100 лет, через 50 лет, через 10 лет, истинный лидер всегда остается слугой. Даже когда он уже стал самым большим человеком, он всегда остается слугой. У него это сердце всегда есть. Когда ручка падает у кого-то, он не ждет, чтобы кто-то третий человек поднимал эту ручку. Он сам идет, поднимает ручку. Когда нужно кому-то ловить машину, и когда он не ждет, чтобы кто-то это делает, он сам идет, делает. Потому что это сердце остается то же самое. Искренний, истинный лидер всегда остается рабом, слугой. Он такой, и сердце его не меняет. Не изменитесь. Не позволяйте, если у вас это качество есть, не позволяйте себе измениться. Не изменитесь. Всегда будьте смиренны. Всегда будьте радостны. Будьте рады помочь и делать низкие работы. Всегда радуйтесь делать низкие работы. Не считайте никогда. Если вы огорчаете, когда вам приходится делать какую-то низкую работу, это значит, вы уже теряли что-то. Вы уже себя там ставили. Не огорчайте делать самые мизерные работы. Делайте все радостно. Но если ты скажешь, у меня красный галстук, синий костюм, красный обувь, я не могу трогать. Смотри, что чтобы Бог тебя не снял оттуда. Потому что Он смотрит на сердце, Он не смотрит на твои костюмы. Всегда имейте сердце слуга. Даже когда через вас уже пошли другие лидеры, которые хотят вам помочь, всегда имейте сердце слуга. Допустим, теперь, когда я хожу на улице, очень много братьев и сестер подходят. Они даже не хотят, чтобы я сам нес свою сумку. Они мне помогают нести сумку. Но в твоем сердце будет время, когда это будет. Допустим, в библейской школе сегодня у нас было чудесное пророчество. Будет время, когда это наступит. Но даже когда это уже наступило, никогда не строй себя империю там. Что кто-то меня не поднес сумку, я обиделся. Это тоже младенчество. Сейчас я просто постоянно жду и смеюсь потом. Потому что мне это хорошо это дело. Люди не понимают. Но ты будь слугом все время. Имей это сердце. Какой бы высоту Господь не поднял, будь мудрым. Постоянно. Слава Богу. Иезекиил, 34 главу. 1 стиха по 16 стих. Иезекиил, 34 глава с 1 по 16. «И было ко мне слово Господне, Сын человеческий, изреки пророчество на пастырей Израилевых, изреки пророчество и скажи им, пастырям, так говорит Господь Бог, горе пастырям Израилевым, которые пасли себя самих, не стадо ли должны пасти пастыри? Вы ели тук и волною одевались, откормленных овец закололи, а стадо не пасли. Слабых не укрепляли, и больной овце не врачевали, и пораненной не перевязывали, и угнетенной не возвращали, и потерянной не искали, а правили ими с насилием и жестокостью. И рассеялись они без пастыря, и рассеявшись сделались пищей всякому зверю полевому. Блуждают овцы мои по всем горам, и по всякому высокому холму, и по всему лицу земли расселись овцы мои, и никто не разведывает о них, и никто не ищет их. Поэтому, пастыри, выслушайте слово Господне. Живу я, говорит Господь Бог, за то, что овцы мои оставлены, были на расхищение, и без пастыря сделались овцы мои пищей всякого зверя полевого. И пастыри мои не искали овец моих, и пасли пастыри самих себя, а овец моих не пасли. Зато, пастыри, выслушайте слово Господне. Так говорит Господь Бог. Вот я на пастырей и взыщу овец моих от руки их, и не дам им более пасти овец, и не будут более пастыри пасти самих себя, и исторгну овец моих из челюстей их, и не будет они пищей их. Ибо так говорит Господь Бог, вот я сам отыщу овец моих и осмотрю их. Как пастух поверяет стадо свое в тот день, когда находится среди стада своего рассеянного, так я пересмотрю овец моих и высвобожу их из всех мест, в которые они были рассеяны в день облачный и мрачный, и выведу их из народов, и соберу их из их стран, и приведу их в землю их, и буду пасти их на горах Израилевых,
при потоках и на всех обитаемых местах земли этой. Буду пасти их на хорошей пажити, и загон их будет на высоких горах Израилевых. Там они будут отдыхать в хорошем загоне и будут пастись на тучной пажити на горах Израилевых. Я буду пасти овец моих, и я буду покоить их, говорит Господь Бог. Потерявшую отыщу, и угнанную возвращу, и пораненную перевяжу, и больную укреплю, а разжиревшую и буйную истреблю. Буду пасти их по правде. Спасибо. Вы видели отношение Бога к тем ложным лидерам, или пастухам, или пасторам в Израиле. То же самое сегодня не изменило. Я хочу, чтобы мы смотрели в Новом Завете теперь, как Бог увидит то же самое картину, а потом мы проведем сравнение. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Иоанна 10, 1 стиха по 15. Евангелие от Иоанна 10, 1 по 15 стихи. Истинно, истинно говорю вам, кто не дверью входит во двор овчий, но перелазит инди, тот вор и разбойник. А входящий дверью есть пастырь овцам. Ему предверник отворяет, и овцы слушаются голоса его. И он зовет своих овец по имени и выводит их. И когда выводит своих овец, идет пред ними, а овцы идут за ним, потому что знают голос его. За чужим же не идут, но бегут от него, потому что не знают чужого голоса. Эту притчу сказал им Иисус, но они не поняли, кто такое Он говорил им. И так опять Иисус сказал им: «Истинно, истинно говорю вам, что я дверь овцам. Все, сколько их не приходило предо мною, суть воры и разбойники, но овцы не послушали их. Я есть дверь, кто войдет мною, тот спасется, и кто войдет и выйдет, и пажить найдет. Вот приходит только для того, чтобы украсть, убить и погубить. Я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Я есть пастырь добрый полагает жизнь свою за овец. А наемник не пастырь, которому овцы не свои. Видит приходящего волка и оставляет овец. И бежит, и волк расхищает овец и разгоняет их. А наемник бежит, потому что наемник и не родит об овцах. Я есть пастырь добрый, и знаю моих, и мои знают меня. Как Отец знает меня, так и я знаю Отца, и жизнь мою полагаю за овец». Вы видите, какой пастор есть Иисус Христос? Сравнение между ложным лидером и истинным лидером. Между наемником. Ложный лидер в Новом Завете называется как наемник, потому что у них есть наемные отношения наемника. А истинный лидер как пастор. Наемник как менеджер, который относится небрежно к работе, потому что это не его собственное. Он говорит, что мне поставили, я просто лидер. Это не мои члены, это члены пастора Сандей, но это не мои члены. Вторая разница. Истинный лидер уважает, показывает уважение своим подчиненным или братьям, своим сотрудникам. Он уважает и показывает уважение. Но ложный лидер относится к своим подчиненным положение или с позиции «я лучше, ты хуже». Вы понимаете такое отношение? Тот относится как к позиции тому, что он начальник, позиции того, что я вверху-вниз, превосходство. То есть он относится к ним, чтобы эти люди постоянно чувствовали себя хуже него и ниже его. А он очень всегда себя так ставит, чтобы, допустим, есть такие лидеры, когда ты приходишь, когда они ходят, они ждут, чтобы те обязательно приветствовали их сначала. Или даже если ты приветствуешь, они не отвечают тебе. Конечно, ты должен приветствовать, если человек старше тебе сначала. Но это не воспринимается за порядок. Или иногда, если они даже приветствуют. Нет, теперь есть иногда в церквях по разным причинам. Я знаю, что есть пасторы, которые, допустим, Бенни Хин и другие пасторы, допустим, они не говорят, они не разговаривают до проповеди. Иногда у меня тоже бывает такое. Иногда просто духовное состояние, иногда перед проповедью, иногда, ты очень сохранный помазание и так далее. Но я не об этом говорю, я говорю вообще. Ложный лидер, даже когда они разговаривают с вами, они смотрят вниз на вас, так, чтобы вам стало неудобно постоянно. Чтобы вы всегда позиции «я лучше, ты хуже». Но, вы знаете, во Христе Иисусе мы все братья и сестры. Никто не хуже. Если я американец, я не лучше украинца. Если я африканец, я не лучше европейца. И наоборот. Я не хуже, если я пастор и ты член. Я старше, но я не лучше. Аминь. То есть мы должны это очень себя хорошо понять. Но истинный руководитель, он уважает взаимоуважение, показывает. Тут, конечно, заметьте, что истинный лидер также требует дисциплину. То есть, если я говорю, что истинный лидер уважает членов своих братьев и сестер, то он показывает уважение. Это не значит,
что он не требует уважения, или он не заслуживает уважения, или он не ставит дисциплину. Есть многие лидеры, из-за того, что они не хотят, чтобы о них плохо думали, они хотят быть добрыми лидерами, но хорошими, чтобы о них хорошо думать. И они позволяют очень много гадостей. Если ты лидер, Бог будет тебя просить, но ты должен требовать у людей. Но не с позиции того, чтобы постоянно относиться к ним так. Это когда они что-то неправильно делают, тогда ты так требуешь. Но когда они правильно делают, все в порядке, уважай их и относись нормально. Третий. Истинный лидер переживает о росте его подчиненных, о развитии, о постоянном развитии. То есть о том, чтобы человек тут раскрывает его потенциал. О том, чтобы он раскрылся. Он переживает о том, чтобы человек не просто был под ним, но ложный лидер, наоборот, закрывает потенциалы подчиненных. Он размазывает. Если человек поднимается, чуть-чуть, говорит, он уже близко к моему плечу. Как дела, брат? Как дела, брат? Я тебя люблю. Он подгладывает. Не прямо так, вроде бы он поднимает его, но он не показывает, что он это делает. Он давит его не видно так, чтобы это так. Он показывает вид, как будто он его поднимает, но на самом деле он его. Есть такой характер. Не помогает ему раскрываться. Глаживает, вот это то, что я искал. Вроде бы я говорил это, да? Что-то подобное говорил. Он закрывает потенциал этого человека. Он не дает ему раскрываться. Он, наоборот, закрывает его. Четвертый. Это интересный пункт, но хороший лидер старается себя сделать без работы. Вы не поняли? Хороший лидер старается себя сделать без работы. Только тогда там, где уже необходимо он. То есть хороший лидер поднимает новых лидеров. Хороший лидер поднимает новых лидеров так, чтобы он мог поставить других на свое место. Он воспитывает потомков, или как? Заместителей, он воспитывает смену, да. Чтобы другие могли стать на его место, и чтобы он мог стать свободным. А ложный лидер, слушайте внимательно, ложный лидер, наоборот, делает так, чтобы остальные навсегда оставили зависимыми от него. Делает, чтобы другие были зависимы от него всю жизнь. Допустим, обычно не учит им все полностью, что им надо знать. Он не хочет, чтобы они знали, как столько много, как он знает, допустим. Он не раскрывает им, как он молится, как он получает помазание, как у него это есть. Он не раскрывает все карты. Чтобы эти люди всегда смотрели на него и говорили, и чтобы люди всегда смотрели и зависели от него. Но человек, который духовный зрелый, он знает, что тем больше он дает, тем больше Бог ему тоже дает. Тем больше лидеров ты воспитываешь, тем больше Господь тебя получает в духовном мире. Следующий пункт. Дорогие мои, слушайте не с ушами, а сердцем. Пожалуйста. Видите и работайте над каждым пунктом, над собой. Пятый пункт. Хороший истинный лидер всегда посчитает или уважает и ободряет, назидает своих помощников. Он ценит и ободряет, и поднимает. Он ободряет их, он поджигает их, да. Чтобы они больше делали, он зажигает, подбадривает. А ложный лидер унижает, наоборот. Унижает их. Он унижает свой лидер, свой помощник. Он старается по-всячески так относиться к ним, чтобы эти люди постоянно думали, что они никто. Осуждает их постоянно, подавляет их. Следующий пункт. Хороший лидер, он требует ответственность. Он ответственный, он требует отчет. Он требовательный. Хороший лидер требует своим подчиненным. Он требует, чтобы они производили. Он требует, чтобы они проявили инициативу. Он требует постоянно. Он не дает им расслабляться. Он требует от них, чтобы они производили. Но плохой лидер, чтобы угождать, дает им расслабляться. Ложный лидер дает помощников его расслабляться и иметь низкое производительность. Он может тебя такой допустить. Следующий, седьмой пункт. Хороший лидер всегда готов дать объяснение. Всегда готов дать объяснение. Почему он что-то делает, почему он снимает кого-то с лидерства, допустим, почему он убирает кого-то, почему он кого-то не пускает, почему он кого-то поставил, почему он что-то делает. То есть, ты должен быть в таком состоянии, что твое сердце всегда чисто перед Богом. Ты всегда можешь давать объяснение. За каждый свой шаг будь готов дать объяснение, отвечать на вопросы. Допустим, я как лидер, как пастор церкви, я знаю, что у меня есть много сотрудников и братьев и сестер,
лидеры домашней группы, лидеры служения и так далее, и так далее. Я даже многие из нас не знаю сам лично. Но если я хочу быть хорошим лидером, то я должен быть готовым взять их ответственность за них. То есть я должен быть готовым взять ответственность за них, за их неудачи тоже. Допустим, я знал, что одно время было такое, что я посылаю людей или я даю людям что-то делать. Это неэффективно, не работает. Они говорят, потому что нас не уважают. Мы не авторитеты. И я начал давать всем людям, говорю, скажи, что это от меня. Даже если ты со мной еще не разговаривал, если это правильно, и ты убежден в этом своем духе, скажи, это от меня, потому что я тебя поставил там. Я не боюсь взять эту ответственность на тебя. Если ты ошибился, потом мы разберемся. Ты хороший лидер, не бойся взять ответственность на себя. Поэтому многие люди сейчас могут говорить, что меня от пастора Санды, потому что они знают, что я не боюсь взять эту ответственность за них на себя. Если они что-то неправильно делают, я знаю, что это я виноват. Ты хороший лидер, не бойся отвечать на вопросы. Но плохие лидеры не отвечают, не любят обсуждения. И не любят отвечать на вопросы. Я сказал, это армия, это солдат. Они говорят. Да, мы понимаем, что мы солдаты, мы в армии, но иногда тебе надо тоже стоять за свое слово. Даже в армии люди стоят за то, что они говорят. Они берут ответственность. Я сказал, поэтому все, не отвечу, и так далее. Нет. Только ложный лидер так делает. Да, конечно, это не значит, что ты должен отвечать всем все время. Иногда тебе не надо отвечать, потому что некоторые задают такие вопросы, что не стоит отвечать. Даже не стоит слушать. Но я просто говорю как принцип. Следующее. Истинный лидер поощряет свободу. Поощряет свободу его соработников. То есть способствует инициативность людей, чтобы они сами делали вещи свободно. А ложный лидер ограничивает других. Он ставит лимиты и законы. Следующее, 9. Истинный лидер рассматривает все с точки зрения мотива, с точки зрения сердца. Он рассматривает все с точки зрения мотива человека, сердца человека, а не с точки зрения действия или обстоятельства. Но ложный лидер судит людей по действиям или по обстоятельствам, или потому что он слышит от других. Когда вы слышите даже что-то от других, никогда не спешите прийти к выводу. Посмотрите сердце этого человека. Какой у него мотив и так далее. И последний. Истинный лидер ставит других прежде себя. Он уважает других. Он ставит других выше себя. Прежде себя. Он считает с интересом других людей прежде со своим личным интересом. Но ложный лидер, он вообще не считается с другими интересами, с другими людьми, с мнением других людей. А Библия говорит, что посчитайте один другого выше себя. Поэтому истинный лидер посчитает другого выше себя. Одно из основных условий, почему человек является либо успешным служителем или неуспешным, является мотив. Человек может быть искренним лидером или ложным лидером, именно судя по его мотиву. Мотивация человека, мотивация лидера, истинный и ложный лидер. Много определяет их мотивацию. Теперь, первое, у меня 7 пунктов здесь. Добрый лидер, у него мотивация служить другим. Служить другим, отвечать и разрешать их нужды. Служить другим и разрешать нужды других. Я надеюсь, что это ваша мотивация. А ложный лидер, у него мотивация строить себе имя, строить свое служение, строить себе свое царство, построить себе что-то, имя, имидж или царство. Проверяйте ваше сердце. Вы служите Богу, вы там, где вы находитесь сейчас, именно потому что вы хотите отвечать на нужды других людей, чтобы другие стали свободными, или вы хотите себе строить имя. Второе. Истинный лидер имеет мотивация, его мотивация, вторая мотивация, помочь других людей исполнять их призвание. Помочь других исполнять их призвание. Вы знаете, что мы все призваны, чтобы исполнять конкретно что-то в Царстве Божьем. Искренний лидер это знает, истинный лидер это знает, и помогает и воспитывает других, чтобы они могли наследовать их наследие, исполнять их призвание. Допустим, я сейчас делаю замечание некоторым лидерам, которые не хорошо работают. Вы могли бы сказать, но пастор, вы будете снять их, если они не будут работать дальше. Но да, я буду снять их. Знаете почему? Не потому что таким этим действием я не хочу поощрять их, а потому что когда я сниму их,
Тогда они задумаются, они могут задуматься. Или не могут задуматься, или могут наоборот, может быть, не задуматься. Тогда это уже их проблема. Допустим, я снимаю людей в церкви, даже если у них есть способность очень большая, но если у них мотив неправильный, допустим, если человек становится гордым, допустим, или любит деньги, допустим, я их снимаю. Не потому что я не хочу, чтобы они достигли что-то, но чтобы помочь им смиряться. Потом, когда они начнут, они могут начать более успешно и без падения. А так они будут падать очень много. Истинный лидер помогает других подниматься и исполнять их служение, а плохой лидер, ложный лидер, у него только есть мотивация захватить власть и иметь побольше власти и положения. Все то, что он делает, может быть, он молится, он все делает, но только для того, чтобы у него было положение хорошее в церкви или где-то. Только ради себя, чтобы о нем хорошо думали. Вы помните ситуацию от Матфея, 23 глава, с 5 по 13 стих. Вы помните, что там Иисус говорил о фарисеях, которые любят долго молиться, чтобы быть видны перед людьми, чтобы люди могли их видеть и уважать их, что они такие духовные. Вот. Они молились. Молитва — это же неплохая вещь, это хорошая вещь. Они молились громко и долго. Хорошая штука. Иисус сам молился длинно и долго. Но мотивация были разные. Эти люди молились, и я тоже молился. Но они молились, чтобы люди подумали, что они такие духовные. А третий молился, чтобы он мог помочь людям. Следующий, третий пункт. Истинный лидер имеет мотивация показать людям любовь Христа и его милость ко всем. Вы хотите показать, насколько Бог любит человека, насколько он милосердный, что он хочет простить нам наши грехи, что он хочет исцелить нас, освободить нас. Истинный лидер стремится показать людям Божью милость и любовь. Но ложный лидер, он наоборот, он хочет, чтобы люди уважали его, чтобы они видели, насколько я хороший. Он хочет себе завоевать уважение у людей, у тех, которые он служит, чтобы они его, наоборот, уважали. Четвертый пункт. Истинный лидер имеет такую мотивацию, что он хочет сам исполнить волю Божью на его жизнь. Он хочет исполнить его мотивацию, чтобы исполнить Божью волю на его жизнь, Божье намерение, Божье призвание на него, на его жизнь. Он это не делает за счет других, но он хочет это делать. Он стремится исполнить. И помогает другим это делать, исполнить также для их жизни. А ложный имеет такую мотивацию, чтобы стоять, захватить себе место, захватить себе служение. И чтобы контролировать просто, чтобы править людям, чтобы руководить. Мотивация, руководить просто людей. И быть известным. Пятый пункт. Истинный лидер имеет мотивацию приводить людей к Христу, чтобы люди приводить людей к Христу, покаяние. А ложный лидер хочет, чтобы люди его видели. На себе показ, он хочет на сцену видеть. Поэтому таких людей ты вызываешь их, и делай объявление, допустим, и ты свидетельствуешь. И он начинает, вы знаете, Бог так чудесный, он любит вас, он умер так, и он спас меня, он делает то чудо в моей жизни. Он начинает проповедовать 15 минут. Ты его не пригласи проповедовать, ты объявление делай, а он проповедует. Или свидетельствует. Что Бог делает для конкретно, а он начинает, потому что они всегда хотели так делать. У них мотивация неправильно. Ты вещь сюда, по другой предлогом. А ты начинаешь говорить, это неправильно. А ты мог, у тебя есть желание это делать, это хорошие вещи делать. Но почему ты лгал? Это значит, что ты просто солгал. Потому что ты пришел на сцену, как будто ты отель свидетельство. И ты начал проповедовать. Ты пришел на сцену, чтобы делать объявление, и начал проповедовать. Это раскрывает свой мотив. Ложные лидеры всегда так делают. Потому что они хотят себе, чтобы их видели, на себе обратили внимание. Конечно, они говорят об Иисусе Христе, что Иисус. Но на самом деле, они мечтали там быть на сцене. Или ты приводишь, он начал пророчествовать. Притом тут пророчество. Почему ты не сказал, Дух Святой? Ну, Дух Святой, это Дух Святой. Но ты должен сказать, что у тебя слово. Лидеру. Когда ты не ведешь служение, ты должен быть в полном подчинении того, кто ведет. И до того, как тебе что-то другое делать, возьми разрешение. Это правильный дух, правильное сердце. Аминь. Особенно некоторые пасторы так тебя творят. Когда вы общаетесь с пасторами некоторые, не просто жалко быть среди них. Что поделаешь? Человек пастор, он еще младенец. Ну, младенец, что скажешь. Все ясно. То есть, желание проповедовать не должно превысить разумного предела. Корректность. Библия говорит, что каждый из нас должен знать, как нести свою сосуду.
Шестой. Истинный лидер имеет стремление объединить все под знаменем Христа. То есть поставить все под знамением Христа Иисуса. Под эгидой, чтобы единство. Он стремится к единству. Истинный лидер стремится к единству. Не господствовать, не контролировать, не под его руководством. Он может быть лидером, но он не стремится сам быть над головой. А он ставит все единство под Христа. В господстве Христа. Под господство Христа. Но ложный лидер имеет мотивацию. Он вроде бы это делает внешне. Единство, идите сюда. Но на самом деле он может контролировать. Или наоборот, он может быть хочет доказать, что он лучше другого. Я лучше всех остальных, поэтому идите подо мною и так далее. Пользуя именем Иисуса. Вы должны быть осторожны на такие вещи, особенно когда Бог вас благословляет. Когда ваша церковь растет, ваша домашняя группа растет. Не используйте это для себя, чтобы себя повесить. Вы должны всегда иметь желание служить людям. Бог мне это сказал особым образом, когда мы постились. Потому что я занимался в основном только нашей церковью. Но Бог говорит, Господи, я хочу, чтобы ты вышел на всю Украину. Он показал мне видение об Украине. Надо поставить порядок. То, что я тебе научил, я хочу, чтобы ты передал другим пасторам и другим церквям. Я говорю, Господи, я не хочу, потому что я молодой. Из наших братьев, которые пасторами, я один из самых молодых. И я новый на Украине. И я не хотел, чтобы они думали, что я гордый или что-то. И я говорю, Господи, я не хочу, чтобы не начали думать, что я ищу власть или я ищу что-то. А Бог говорит, ты просто иди служи им. Поэтому мы организовали пасторские конференции. Бог говорит, чтобы каждый год организовать такие пасторские конференции. Организовать конференции и просто плати им. Плати за свой счет, сделай все. Приглашай их за свой счет. Устраивай это все за свой счет. Сделай, просто служи им. Приглашай всех за свой счет. Просто служи. Он говорит, не требует ничего, ни от кого. Не требует власти, чтобы быть президентом или секретарем или что-то. Нет. Просто служи им. Сделай больше, чем президент сделает. Сделай больше, чем любой человек сделает. Он говорит, потому что в моем царстве человек, который велик, человек становится великим только когда он служит. Тем больше ты служишь, тем больше ты в моем царстве. Это был такой урок для меня. Хотя я сам проповедовал об этом. Но я получил это по-новому. Что когда ты служишь им, тем больше ты им служишь. Выкладывай себя полностью, тем больше ты передо мной. Без положения, без выгоды, без ничего. Ты сам только ты единственный, кто даешь, кто тратит. Но именно путем служения, унижения, человек поднимается в глаза Божьи. Последний. Истинный лидер помогает и заботится. Его мотивация это заботиться о больных. Заботиться о духовных больных. О бедных. И о подавленных людях. Это то, что его побуждает. Облегчить жизнь таким людям. Но ложный лидер имеет мотивацию показывать его таланты. Показывать его способности. Его помазание, его дары. О, какой я помазанный. О, какой я способный. Это ложный лидер. Как я умею проповедовать. Это неправильно. Аминь. Слава Господу. Каким вы хотите быть? Добрым, истинным или ложным лидером? Я не слышу. Истинным или ложным лидером? Не хватает просто так говорить. Надо пойти домой, изучать это все. И чтобы это вошло в ваш дух и ваше сердце. Поднимем наши руки, помолимся Господу. Сделай меня таким лидером, который ты хочешь, чтобы я был, Господь. Истинным лидером. Господь, я прошу Тебя, Господь, именем Иисуса, Дух Святой, возьми меня полностью, полный контроль надо мной, Господь. Я отдаю себя в Твои руки, я отдаю себя полностью. Я отдаю свой дух, свою душу, свое тело, свой разум, свои способности. Я хочу быть таким лидером, который Ты хочешь, чтобы я был, Господь. Молитесь о себе, беспокойтесь о себе. Что Бог думает о тебе сегодня. Если бы Божий суд пришел сегодня, каким бы ты был перед Ним? Каким бы ты был лидером перед Ним? Если бы Бог раздает награды сейчас, получили ты бы награду или нет? Каким лидером ты есть перед Богом? Поговори с Богом, поговори с Ним. Чтобы Он менял, изменил и подкреплял тебя.